Здоровья вам, слушатели! Меня зовут Шульга Юрий Иванович. Я представляю школу Болотова, которая пытается соединить прошлое и будущее. О чем идет речь? Речь идет о том, что интенсивный скачок научно-технического прогресса дал некоторые разрывы между прошлыми традициями и тем, что реально смогло получить современная научно-технологическая площадка. О чем я говорю в данный момент? Романтизм – это хорошая, нормальная составляющая любого общества, любого человека, любой цели. Но вопрос в интенсивности, то есть насколько мы взлетаем к небесам и получаем те результаты, на которые были сориентированы. И это очень серьезная проблема, потому что если внимательно проанализировать историю развития науки, то всегда были люди, желавшие летать и падавшие с этой высоты. То есть это всегда путь и отрицательных результатов в том числе. Вот я лично и очень многие люди, насколько я знаю из общения, считают, что научно-технический скачок, который произошел в 20 веке, он дал разрыв между прошлым. Чем оно интересно для нас? Не надо относиться к нему пренебрежительно, потому что прошлое поколение, не обладая инструментарием инженерным для миропознания, они использовали совершенно другие механизмы. Это механизмы были так называемые механизмы откровения, когда общество, целое общество и отдельные люди жили в режиме вопрос-ответ. И они получали абсолютно правильные ответы, и они определяли фактически их жизнь. Таким образом сформировались медицины, таким образом сформировались принципы питания, таким образом сформировались принципы взаимоотношения друг с другом. И современный мир все это отменил. Если же рассматривать, вот скажем, уже 21 век, то мы вообще живем в клиповом пространстве, когда все нужно учиться схватывать буквально в четырехстишье. Это касается всего – науки, знаний, ощущений, контактов с людьми. Правильно ли это? То есть правильно ли это поверхностность? И в состоянии ли мы в этом поверхностном касании включить те механизмы откровений, которые дополнят наши вопросы? И в этом плане Болотовская школа, она расставляет акценты по утерянному. Что же мы утратили в прошлом? Сразу хотелось бы сказать о том, что гармоническое сосуществование такой системы, как планета Земля, она предусматривает все философские принципы единства, борьбы, противоположностей. Она вписывает в это модель восточного понимания взаимодействия, ну скажем, в системе инь-ян. Противоположное не всегда является разным. И если в этом смысле рассмотреть любые биологические процессы, которые происходят на планете Земля, то философ, независимо от того, в какой области науки он работает, он всегда придет к выводу. Везде, где идут обменные процессы, на основе которых происходят изменения, это разумная форма жизни. Отсюда можно сделать простое заключение. На Земле живет две цивилизации. Цивилизация растений и цивилизация животных. Они находятся в каком-то контакте. И прошлое говорит о том, что этот контакт был плотным. Это просматривалось и в том, какие использовались лекарственные растения. Это просматривалось и в том, какова была психология к природе. Так сказать, в то время учитывались щадящие, скажем так, взгляды человека на природу. Современный мир все это утратил. Появилась синтетическая направляющая. Мы попытались мир подменить. И это имеет самое прямое отношение к медицине. Почему? Потому что создана целая сеть препаратов, которые как раз вот создают ту проблему в виде 25 тысяч атерогенных заболеваний, с которыми столкнулось человечество в последние 50 лет. Причем там очень интересная статистика. Если создать классификацию препаратов, которые первые создадут ятрогенный эффект, то там 87% препаратов, которые созданы на основе, так сказать, синтеза, то есть которые не являются органическими веществами. И это повод для того, чтобы задуматься. Вот Болотовская школа, она предложила совершенно другой путь. Она совершенно отказалась от синтетических препаратов. Если даже обращается к современной фармакопее, фармаконологии, она использует в основном органические пути производства. При этом сразу хотел бы отметить, что нельзя сказать о том, что Болотовская школа – это какая-то особая школа отрицания, протеста. Нет. Она базируется на основных принципах физиологии. Это основная научная база, которая положена в основу академической медицины.
это демонстрация того, что мы действительно стоим на плечах титанов, потому что сказать о том, что медицина развивалась впустую нельзя, хотя я часто сталкиваюсь с такими страстными точками зрения. Нет, это продолжение развития, но немножечко под другим углом. Поэтому можно с полным правом сказать о том, что вот болотовская медицина является одним из представителей альтернативных путей на базе фундаментального академического понимания, что такое живая система. Но в методологических рекомендациях, в приготовлении тех лекарств, которые она использует, ставка все-таки сделана на органический растительный материал. Чем же она так отлична от тех подобных школ, которые остались в прошлом, скажем, от школ народной медицины, там, от школ травников, от школ, которые занимаются какими-то, скажем, старыми методологиями, давно утраченными? Дело в том, что в прежние времена были использованы разные техники экстракции активного растительного материала. До сегодняшнего дня, к сожалению, у нас дошли отдельные способы. Это в основном водные экстракты, спиртовые экстракты, жировые экстракты. Они стали основой, скажем, дополнительных лекарственных веществ к базовой синтетической фармакологии, фармацевтии. Но вот этот путь кислых экстракций, он был в свое время утрачен. Хотя наши предки, вот это предки, которые жили на наших территориях, украинских, российских, белорусских, румынских, венгерских, то есть славянские территории, они использовали кислые экстракты. Волхвы, они делали исключительно препараты, которые получались в результате аэробных бродильных процессов. То есть это были кислые экстракты, которые они использовали в лечении самых разнообразных заболеваний. И вот болотовская школа, она как раз рекомендует использовать такие формы экстракции. То есть фактически это ферментативные вещества, которые, попадая в организм, довольно активны при решении очень многих заболеваний. Вообще в обществе существует дискуссия, она довольно широко представлена в интернете, что же должен делать современный человек. Надо все-таки закисляться или надо все-таки защелачиваться. Это совершенно неправильный подход. Почему? Потому что и то, и другое опасно. Любая форма жизни, то есть вообще любая система, это всегда некие балансы. Вот как говорили мудрецы и как говорит сам Борис Васильевич Болотов, если вы какому-то явлению не нашли противоположного уравновешения, значит, вами явление неосознанно. То есть вы не понимаете его природы. Поэтому если мы говорим о кислых средах и если мы говорим о щелочных средах, мы должны понимать только одно. Это разные пути разрушения человеческого организма. Потому что есть болезни от перещелачивания и есть болезни от переокисления. Но если внимательно проанализировать, скажем так, современные общественные стереотипы и рефлексы современного общества в сторону питания, то так сложилось, что, к сожалению, современное общество, оно в основном перещелачено, и существуют и, скажем, традиционные медицинские методы подтверждения этому, и внешняя симптоматика, которая говорит о том, что, к сожалению, человечество современно живет под нагрузкой щелочного пресса. И вот в этом смысле болотовская школа очень важна. Почему? Потому что она страхует современный мир именно от щелочных заболеваний. Что же это такое заболевание? Вся верхняя линейка болезней, которая возникла в современном обществе, в первую очередь онкологическая, это как раз группа заболеваний, которые относятся к щелочной группе. И, к сожалению, в современном обществе существует фатальная, трагическая ошибка, когда все считают, что при онкологических заболеваниях, а еще при опухолевых процессах, человека нужно защелачивать. Это катастрофа, которая берет свое начало от точки зрения Отто Варбурга, Нобелевского лауреата, который совершенно правильно говорил о кислых средах, который совершенно правильно говорил о глюкозах, но после его исследований, после этого вбрасывания информации в современное общество, хочется задать вопрос, о каких кислых средах говорил Отто Варбург? Это очень важный вопрос современной биохимии, которая не участвует в общественной дискуссии, формирующей стереотипы. Поэтому это, может быть, вопросы из, скажем так, общей теоретической медицины, но я сразу хотел бы вам сказать, что, учитывая то, что накопилось такое колоссальное количество сложных заболеваний, с которыми медицина не может справиться, надо посмотреть в прошлое, были ли эти заболевания там.
И если внимательно присмотреться к нашим предкам, посмотреть на эти фотографии, даже на их лица, на их взгляды, вы видите там депрессию? Или вы видите там оптимизм? Вы видите там болезни? Или вы видите там какой-то трагизм? Нет. Это были здоровые люди, которые, особенно в сельской, деревенской местности, на свежем воздухе, жили до 80-90 лет. Да, это было время, когда люди умирали от инфекций. Да, не было медицины, которая дала бы им дополнительный ресурс. Но это были совершенно не те заболевания, которыми болеет современный мир. Поэтому болотовская медицина, болотовская школа – это в первую очередь направление, которое пытается научить современного человека уйти от тех болезней, которые появились в последние 50-70 лет. И современная статистика говорит нам о том, что ближайшие 30-40 лет – это тотальная онкология. Каждый шестой, седьмой человек планеты через 30 лет будет умирать от опухолей. И в этом плане существует серьезная концептуальная научная база, которая пока не подвержена никакой бомбардировке со стороны биохимиков, со стороны научно-исследовательских институтов, которая основана на одной простой вещи. Есть две формы жизни – D-изомеры – растительный мир, и L-изомеры – животный мир. Если они не договариваются друг с другом в одном организме, мы обязательно получим болезни. Человек как раз является тем полем, на котором могут сосуществовать D и L изомеры. Если система человека не упакует их вместе, если она не создаст между ними, то есть если она заблокирует между ними конфликт, организм будет здоровым. Если этого не произойдет, он обязательно разрушится. Вот как раз болотовская школа нашла вещества, которые являются балансерами при очень сложных заболеваниях. У меня, конечно, нет лишних 5, 15, 20 минут, за которые однозначно не расскажешь об этом. Здесь нужны часы, нужны целые образовательные лекции. Но хотелось бы сказать главное. Вот попробуйте прислушаться о том, о чем говорит наша группа. Попробуйте попробовать, попробуйте посмотреть в прошлое. Совпадают ли те диеты, о которых мы говорим? Совпадает ли то состояние здоровья, когда люди 80 лет жили при нормальном качестве жизни, то, к чему мы призываем. Пожалуйста, мы можем объяснить, как это можно использовать в сегодняшнем дне. До свидания, до встречи.